Здравствуйте, други любезные. Батюшка великодушный, о великой нашей мечте, о грезе сокровенной, просить мы не осмеливаемся. Рано еще, хотя и дюже люба нам идея сия, воротить земли азиатские в лоно великой самодержавной империи нашей, чтобы миновались они Киргизский федеральный округ. Но не время еще. А посему, милостивый государь, челом бьем и просим о малости сущей. Театр наш, русский, кое по нелепому недоразумению лишь киргизским государством национальным зовется, под начало твое, благородное, возьми. Человеку русскому жития совсем нету. Агенты иноземные, и народцы поганые, мужеложцы смердячие, и супостаты прочие продуху не дают. На гроши заморские заговоры плетуть, культуру нашу, духовность исконную изничтожить грезять. А театр наш, аки храм, кои духовные скрепы народа нашего великого крепит, и в храме том, там русский дух, там Руси пахнет. Ой, я бы сказал, там духан такой стоит. Мы бережем, батюшка, храм сей от натисков вражеских, но силы наши на исходе, а посему прими под начало твое щедрое. В делах финансовых дюже поднаторели мы, а посему казне твоей обузой не станем. Руководство наше дюже смекалисто, и великую культуру нашу духовность истинную чтит и бюджеты оптимизирует. Царей наших, батюшек, и цариц наших, матушек, не на холстах плотных и не в окладах золоченных, а на баннерах ультрасовременных миру являем. О великом нашем, о могучем языке дюже заботимся, бережем и лелеем, поэтичность его раскрываем. Притят ли трапезная есть с русским именем звучным? Барсук! Беспокойство нами овладело, что голова наш новый, театральный, изменит курс у предшественника своего, сойдет с тропы истинной, но не таков оказался. Верный сын Отечества, на страже культуры нашей, духовности и веры благородной, живота не жалея стоит. Батюшка, государь милостивый, светом своим осени нас и в лоно отчизны вороти. Верноподданные твои, рубежи империи охранители, русской духовности воины, театралы заядлые. Город уездный Пишпек, области Семиреченской. Боже, царя храни, сильный державный, царствуй на славу, на славу нам. Царствуй на страх врагам, царь православный, Боже, царя храни, Боже, царя храни, Боже, царя храни. Спасибо за внимание. Спасибо за внимание. Слушай, давай еще раз перепишем.